Валентин Суховский, Богородица, от красоты божественного лика, К нежной ласке солнечных лучей, я не в силах отвести очей. Кто же был художник, тот велик, Богородица, прекрасный лик, души спас при многим миллионам, поклоняясь дедовским иконам, станешь и разумен, и велик, моды помешательства пройдет, без рука сгинут чумовые, и пожары стихнут мировые, если тело мудрее спасет. И над этим царством Семья положит хала Тайна, ну, тайна непостижимая, Глубь глубин необозримая, Высота невосходимая, Радость радости земной Торжество непобедимое, Ангельский таки весимая, Наградимую землей купина неопалимая. Херувима всех честнейшая, Без сравнения славнейшая, Огнездачная херапия, О, честилище чистейшее, Госпожа все непорочные, Без Бога родшая, Незакатная звезда. Радуйся, о благодатная, Ты молитвы благородная, Живоносная вода. Ангелами охраняемый, Цвет земли неубедаемый, Перст сиянием растворенная, Глина девства, глина девства раскаленная, Плоть рожденная сиять, Тварь до Бога вознесенная, на серпе луны внесенная, Тресновественная мать. Ты покров природы, Фарма, Свет во мраке, Пламень царный путеводного столба. В грозный час, когда над нами, Над забытыми гробами протрубит труба, В час великий, в час возмездия, В горький час, когда созвездия с неба упадут, И земля между мирами, извергаясь пламенами, Предстанет на суд — час, когда вся плоть проснется, Чрево смерти содрогнется, Солнце мраком обернется, И как книга развернется небо на твои, И разверзнется пучина, И раздастся голос сына. О, племя упрямое, Я стучал, вы не открыли, Жаждал, вы не напоили, Я алкал, Видишь ты. Я одела, я кормила, Через лобогу Богу растворила, Плотью нищий дух покрыла, Солнце мира приютило В темноты. В час последний, нежной нежной, Над своей землей грешной Ты растелишь плат, Надо всеми, кто ошует, Кто по славе одесную, Агнцу предстоят, Чтоб не сгинул ни единый ком, пронзенный духом глины, Без изъятия навсегда и удержишь у сына От последнего проклятия безвозвратного суда.